Мы поехали на соревнования в Чехию, в Прагу. Но помимо этого нас еще пригласили на соревнования в город Хомутов. Все ребята выступили очень хорошо. Я даже не ожидала этого. У нас было 5 золота, 2 бронзы и 3 серебра. Было 200 участников. Вот, из них мы еще командное заняли 3-е место, хотя у нас было всего лишь 11 спортсменов, но мы умудрились занять 3-е место. Ребята очень хорошо, им очень все понравилось, выехали. Помимо Бизона у нас еще выехал спортивный клуб «Славутич». Они сначала были в восторге, конечно. Я переживала, что будет языковой барьер, но они очень хорошо сдружились, там вместе разминались с чехами, общались, то есть обменивались подарками. Наши дарили ребятам подарки, им каждую тренировочку, у нас были совместные тренировки с чехами, они постоянно на каждой тренировочке делали презентики друг другу. То есть тренировки проходили очень хорошо. Нам было очень тяжело бороться из-за того, что у них многие приемы разрешены, у нас нет. Что у них запрещено, нам можно. Из-за этого у нас, вот, например, Виктора Шрайнера наказали. Он хотя даже не знал, что этого нельзя делать, ну, мы в России так тренируем. Помимо Хомутова у нас еще был основной турнир 13 числа. Там, соответственно, нас уже подготовились, потому что в Хомутове, когда мы приехали, не так, ой, Россия приехала, но когда мы показали очень хороший результат, уже в самой Праге на нас настроились. И любой там, не знаю, подворот чехов, там любой бросок чехов, у них были там овации, аплодисменты, что типа мы выиграли Россию. Но опять же, мы выступили очень хорошо, опять у нас золото, Никита Герасименко у нас боролся в 2 весовых категориях, в своей и выше. И там стал чемпионом. У нас у ребят были рекорды. Схватка не больше 6 секунд. То есть они выходили как на тренировке, отработали и ушли. Вот как Иван Барковский, Никита Герасименко. То есть самые короткие схватки у нас были. Они помимо этого, им еще была у них лотерея после соревнований, и там давали им призы. Наши практически все еще помимо этого получили призы.